Друзья, всем привет! Салют! Вы на канале «Каждому свое», и мы снова прибыли на строительство нашей новой землянки. С прошлого раза мы уже установили худо-бедно каркас, а сегодня планируем заняться крышей. Доделаем ее, поработаем сегодня хорошенько и хорошо отдохнем. Будем жарить мясо и наслаждаться последними солнечными деньками. Присоединяйтесь к нам. Здесь у нас 150 сантиметров за глаза с запасом. А эта сторона 170 с запасом. Почему-то не симметрично. В принципе, мы же не ювелиры. И еще вот меня смущает вот эта стенка грунтовая. Вроде столбы опорные поставили. А как стенку делать из бревен? По сути, надо грунт еще убирать. Мало мы в прошлый раз убрали. Ну, уберем потом. Ну, потом, да, не сегодня. Сегодня у нас Сначала другие. крышей займемся. Да. Крышу сегодня Первым сделаем, делом крыши. а там уже Накроем будем смотреть, что следующее Да, дальше накроем делать. тентом ее, чтобы защитить от осадков. Да, как раз И- тент примеряем. И чем-нибудь сверху еще. Присыпать? Может присыпать песком, либо веток положить. Посмотрим. Посмотрим, да, разберем. Мгм. Еще один рейс. Дело к вечеру, солнце садится, а практически уже село. Ну, мы начали делать вторую сторону крыши. Не знаю, насколько хватит гвоздей, потому что их у нас не так много. Вот, а так жерди мы еще натаскали, начистили, сучки позбивали. Вот, продолжим работу. Ну, а потом уже займемся ужином, костром займемся, надьей. Мы собираемся тут остаться с ночевой, поэтому нам нужно будет тепло и По возможности уют. да, Какой получится. истину глаголишь. Вон наш второй домик. Закончили мы с одной стороной крыши. Сейчас отдохнем, покушаем
И начнем искать бревна на заготовку второй стороны стены, точнее крыши. Кстати, уважаемые зрители, предложите ваши варианты названия землянки. Очень любопытно будет узнать ваше мнение. Пока мы с Колей занимались крышей, Лена сготовила нам вкусный обед из стейка индейки и рис с овощами. Правильное питание. Натуральное. Присоединяйтесь тоже к нам, накладывайте себе покушать. Всем приятного аппетита. Приятно. Раньше в детстве строили шалаши из веток, из одеял, из мебели, из картона. А сейчас строим землянки. Детство продолжается. Так. Не, в рот брать нельзя ни в коем случае, говорят. Какие-то суеверия? Нет, это техника безопасности. Буквально через час уже начнет темнеть, а у нас как такового столика-то здесь и нету. Сейчас займусь постройкой стола прямо внутри землянки. Сделаем такой временный небольшой столик. И здесь вечером расположимся уютно. Будет комфортно. Вот как-то так. Временный столик готов на вечер. Да. Подыми гвози подыми. Че? Все, готово? Все. Вообще. Мы закончили, наверное, на сегодня работы. Столярные, малярные. Вот. Повесили светильник. Первый свет в землянке. Это очень уютно выглядит. Натянули тент на крышу. Ну, на случай осадков там или ветра. В общем, очень уютненько. Сейчас разводим тогда костер.
Надью. Да. И начинаем. Готовить ужин, наверное. Да, Курочку. да. Замаринованную Да. уже Леной. С овощами. И сядем за новый стол. Столик, кстати, тоже экспромтом. И лавочки получились. Импровизированные. Ну да, это все временное. Здесь впоследствии все будет, наверное, по-другому. Ну, работы еще очень много у нас. Во-первых, поиск валежника для... Да, здесь очень длинные получается у нас. Балки нужны. 3,20. Угу. 3,20. Придется по лесу погулять. Все, что закончил. Обогрело. И чтобы было комфортно нам вечером сейчас сидеть, мы решили попробовать разжечь надью. Ни разу еще не делали, не испробовали такой способ. Это наш будет первый опыт с Николаем. Посмотрим, что у нас из этого получится. Поджигаем. Что, друзья, вот так удобно мы расположились в нашей новой землянке. Как видите, мы поставили напротив палатку. Здесь установили временный столик. Крыша над головой у нас уже готова вместе с тентом. Тепло, ну и почти уютно. Сейчас сготовим вкусный шашлык, поужинаем и будем располагаться спать. Всем спокойной ночи, утром включимся и расскажем вам, как прошла наша первая ночь в нашем новом доме. Николай обустраивает себе лежак. Решил он спать возле Надьи. Любит, говорит, пожарче. Да, я мерзляк. Мерзляк. Всем доброе утро, друзья. Если можно его таким назвать. Потому что ночь у нас прошла достаточно экстремально. Время 5:30 утра. А экстремально она у нас прошла, потому что в палатке у нас образовался дикий конденсат. И мы проснулись от того, что наши спальники начали уже все намокать. И вот мы выбрались на улицу к Надье, которая нас, кстати, и спасает. Готовим кофе и согреваемся.
подошел к концу наш очередной день строительства нашей новой землянки. Немножко нам осталось еще, чтобы завершить крышу. Не рассчитали немножко с гвоздями мы. Но в следующий раз мы уже закончим крышу окончательно. Покроем ее тентом уже. И начнем заниматься стенами. Николай, как видите, ушел пораньше, так как его ждет его любимая семья. Николай, если смотришь это видео, привет тебе. Было очень приятно с тобой поработать вместе и просто отлично провести время. Ну а нам пора выдвигаться домой. Спасибо, что досмотрели наше видео. Подписывайтесь, ставьте нам лайки. И пишите комментарии. Нам очень интересно будет послушать, почитать ваше мнение. Всем пока. До новых встреч.